Slice. Для батьок це слово не є чимось незвичним чи незнайомим. Багато хто з миколаївців, почувши його, точно знають, що мова йде про танці, професіоналізм та відпрацьовану послідовність рухів. Є в кожному з нас щось таке, а чому навіть не подозріває. it's <laughs> huge <laughs> Танцювальний клуб Слайс прославляв та прославляє Миколаїв на всеукраїнських та світових танцювальних майданчиках. Настав час краще познайомитися з членами цієї команди. Олександр Виноградов, тренер танцювального клубу Слайс. А я тебя рад приветствовать. Расскажи для начала, кто тебя привел в спорт этот танцевальный и почему ты начал заниматься этим? Ну, в 2000 году брэк-данс, он только появился, грубо говоря, в Николаеве, начал прогрессировать. И первое место, где начались тренировки по этому виду танца, это танцевальный клуб Слайс. Впрочем, я пришел туда на первое открытие заня... открытое занятие, где были показательные выступления, увидел, был удивлен, и решил заниматься в дальнейшем, вот до сих пор как бы тренируюсь, прогрессирую, уже учу детей своим знаниям. А в танцевальном спорте ты на протяжении всех этих лет или были какие-то паузы? Была одна пауза в юности, период с 15 до 16 лет. Какой-то, наверное, юношеский максимализм, может, глупость. Скорее всего, глупость, по которой бросил ну, просто ничем не занимался, по сути. Ну, хорошо, что этот год прошел так мимолетно, и я за этот год сумел осознать то, что, в принципе, лучше заниматься творчеством, лучше заниматься спортом, танцами, развивать себя, чем просто тянется по улице, как это делают многие, поэтому обращаясь к вам. Идите в зал, занимайтесь саморазвитием, потому что на улице вы не найдете ничего хорошего, только плохой опыт вас может встретить там. А вообще, какие танцевальное направление занимается и преподает? Преподаю брейкданс, то есть это моя, по сути, специализация, то, чем я начинал заниматься и чем продолжаю активно заниматься. И сам себя развиваю, и ездил на чемпионаты, и уже ученики мои достаточно на хорошем, высоком уровне выступают. Но я не хочу ограничивать себя. То есть вот в чем прикол. У нас есть некоторые проекты, такие как Unity, где мы собираемся все и обмениваемся опытом. То есть у нас есть тренера, которые представляют другие направления. И на это занятие мы приходим для того, чтобы поменяться опытом. Да, если кто-то танцует, к примеру, контент, либо джаз-фанк, либо там, электродэнс, то есть они дают свою хореографию в виде мастер-класса, также меняются своим опытом, своим видением да, того, как нужно подавать этот танец. Ну и, соответственно, мы э, стараемся делать из себя универсальных танцоров, то есть не ограничивать себя в чем-то, а наоборот раскрываться по полной программе, насколько возможно, и эти возможности расширять с каждым годом, с каждым месяцем, с каждой тренировкой. Есть в каждом из нас что-то такое, о чем мы даже не подозреваем. Ты предан полностью Слайсу или где-то преподаешь еще? Я предан и буду предан Слайсу. Это часть моей жизни, это то, чему я уже отдал половину своей жизни и абсолютно не жалею об этом. Мы будем, я думаю, все, те, кто занимается уже давно, те, кто только пришел к нам, но видит, что это действительно фэм, это семья, это единство идей, которые мы будем дальше нести поэтому я не работаю. Я работаю в некоторых студиях, но в них же я представляю танцевальный клуб «Слайс». Тренером «Слайса» можно стать только будучи учеником сначала, там прийти в разряд тренера, или можно прийти с улицы, имея уже опыт, и сказать, ребята, я хочу учить ваших ребят. Я думаю, это зависит от ситуации. Это больше как бы решает, может, судьбоносный какой-то момент. То есть, в принципе, чтобы стать тренером слайса, нужно иметь достаточно хорошую квалификацию. То есть, нужно быть действительно мастером своего дела, нужно знать свое дело, потому что мы стараемся держать уровень. Вот. Ну и по большей части играет твоя человеческая моральная составляющая если ты хороший человек, действительно, если ты коммуникабельный, да, ты готов это делать. Пожалуйста, наши двери открыты для всех, но чтобы стать тренером, я считаю, это должен быть какой-то... Ну, либо долго нужно продержаться в клубе и тренировать. Я вот с детства тренировался и плавно-плавно я перешел в тренер. То есть это не был какой-то там день, когда я пришел и мне сказали, все, ты тренер, и ты вокруг засиял, ошар, и все вокруг засияло, шарик, там, типа полетели. То есть такого не было. Было все плавно, достаточно. От года к году я шел к этому. Вот. Есть ребята, конечно, которые приглашенные были на протяжении многих вот лет, были ребята, которые были приглашены. Но в основном это фэн. То есть это те люди, которые с нами рядом давно, которые проверены временем и которые мы знаем, что будут с нами дальше. Я думаю, нашим телезрительницам будет интересно, эм, хватает ли время на личную great. жизнь и занято ли сердце? Э, хватает когда есть кому-то чувство, когда лежит душа, то хватает. То есть у наших телезрительниц есть шанс? Я оставлю я это в загадке. Пусть, пусть гадают. Ребят, не стесняйтесь делать первый шаг. Это самый важный шаг, который вы делаете. Остальные шаги, они легче. Поэтому просто приходите, занимайтесь саморазвитием. Welcome! что можно сказать. Добро пожаловать к нам. Спасибо тебе большое за интервью. Надеемся, что будет все у тебя хорошо. И еще увидим тебя не только на Николаевской сцене, но и где-то по телевидению на международных сценах. Спасибо.